Иди. На, снимай. Моя полета. Блин, вот как до нее дойти? На, моя. Пошли сюда. Привет. Тапок забыл. Вот ты не снимай. Думаю, на хлеб, на. Угу. Прикольно, да? Вот оно стоит. На хлебушка. Как тебе пройти-то? Ничего. Что делать-то? На оттуда идти. На, мой. На хлебушка. Блин. Пошли. Через туда. Сейчас побачим. Понимаешь? На хлеб. На. Ты чё, мой? Ты чё? На. Ну. Хлебушка, на. Чё, хорошо видно? Я могу даже приблизить. Подходи, не бойся. Вот этот никто не баллон. Этот? Да, все по нему иди. Будешь? Чё, мой Колёша? Ну чё? Че, нормально снимается? Замерз. Иди туда. Иди. Тихо. Вон, кушай. Ой, ты замерз. Тёмы. Тебе правда видно? Если ништяк. Ну-ка дай. Ну чё? Красавец. Красавец. Иди. Поглажу. Иди поглажу. Калюня, нам нельзя ездить на рыбалку. На. Будешь?
будешь? На, кушай. На. Ой, красавец. Только рога. Да. Только рожки скинул. Свежий свои. Вот этого. Будешь? Вот, нет, хлебу. Вот, хлеб. Мы пойдем. Пойдем, конечно. Телефон не утопил.